Это еще, скажем так, в нашем общем плане преобразований по перевозкам один из пунктов, который мы хотим внедрять, будем внедрять на территории Запорожской области. Прежде всего, это повышение безопасности пассажиров, это информирование пассажиров не только об остановках, а о всех ситуациях, но используемых, даже при чрезвычайных ситуациях, если, например, есть их специально печена вопросы ну, военного да, да, да. подтверждения людей в транспорте. Эта система позволит да. более качественно технические да. специалисты рассказывать все ее нюансы, как она будет работать. Но это да. и GPS контроль. GPS контроль это прежде всего позволит нам контролировать наличие на маршрутах, на транспорта, да. который имеет разрешение. Да. Это еще один удар по нелегалам, данные устанавливается у вас на конкурсе, где в конкурсе, которые законно должны поступать на общем правом Вот об условиях этой программы расскажет наш специалист, расскажет о всех тех которые будут, скажем так, давать нашим гражданам качественные